Да. и капаем туда. Пошла жара. Да капелька. Оп. Ой, вторая капнула случайно. Ладно, главное вовремя завернуть и создать герметичность. Сейчас они соберутся. О, чернеет уже. Негр. Загорает. Самое третье загорелось. Оп, видали? На 10 секунд. Правильно рассчитанная порция глицерина создает правильную реакцию. 10 секунд, и она может загореться. Да? Поняли, да? Все. И если у вас вовремя приготовленная растопка, у вас готовый костер. Логично? Вопросы есть? Никак нет. Ну все, всем спать. Так, ну что,